Здравствуйте, дорогие Овны! Сегодня у нас прогноз на ноябрь месяц. С чем вы заходите в ноябрь месяц? Здесь у нас мир и солнце. То есть жизнь меняется, мир меняется, все, в общем-то, меняется. И каждый в своей степени это, в общем-то, либо ощущает, либо видит, либо... Но здесь без либо. Здесь, в общем-то, видят те, кто этих перемен, в общем-то, хочет. А кто не хочет, у того, в общем-то, без перемен. Что они показывают на ноябрь? Король чаш и семерка пентаклей. Это говорит о том, что есть желание, есть мечты любить, быть любимым и вообще в целом пребывать в этом состоянии любви. И вот эти вот мощные энергии по миру и солнцу, которые, в общем-то, здесь проявляют и подсвечивают этот новый мир и вхождение в этот новый мир, оно усиливает семерку пентаклей, делая ее материальной, реалистичной. То есть это те мечты, которые, в общем-то, вполне реальны, конкретно достижимы. Туз мечей и пятерка мечей. Я попросила дополнительно на пятерку мечей двойка жезлов. Туз мечей говорит о ясности, о для кого-то неком таком прорыве. То есть, если вы до этого момента уже находились в этом процессе того, что я хочу поменять жизнь, да, и вы шли к этому, то здесь будет некий такой прорыв. И вы по пятерке мечей готовы как бы добиваться этого, да, то есть преодолевать преграды. Вы к этому готовы. И двойка жезлов вам открывает через это как бы препятствия, вот эти вот какие-то преграды. Здесь не обязательно какие-то физические преграды. По большей части это внутренние барьеры, которые есть у каждого человека. Все направлено сейчас, вся трансформация, она направлена не на внешнее, а на внутреннее. Когда ты преодолеваешь свои собственные страхи, сомнения, когда ты просто делаешь шаг вперед, навстречу тому, чему ты хочешь, да, своим мечтам, своим желаниям. Для тех, кто только столкнется с этим, это некая ясность. То есть здесь прояснение для вас направления, пути и вообще, собственно говоря, вот этих вот желаний. Я еще хочу сказать, что опять-таки я вижу несколько слоев, и здесь кто-то в ноябре месяце обретет вот эту вот любовь, да, она раскроется. То есть у вас появится человек, который вас зажгет, который у вас пробудит вот это вот желание идти во что-то новое вообще. Здесь вообще все про любовь. Единственное, это уже более конкретный, некий такой новый аспект, когда будет вычищаться, просветляться, проясняться ваше окружение. То есть это для пробужденных в любом случае, потому что для спящих это не подходит, и это будет просто-напросто у них вызывать бешенство. Это для пробужденных. Так вот, здесь у вас появится некая ясность, куда вы хотите идти,
к чему вы хотите идти, да. Но это про любовь, это про то, что твое сердце раскрывается, и там появляется человек, который как раз-таки вот это чувство раскрывает и пробуждает. А второй ряд, он говорит о том, что ваше окружение, оно будет для вас проясняться как раз-таки по тузу мечей. То есть вы будете... Здесь будут слетать маски, да, если просто. А здесь с вашего окружения будут слетать маски. И вот эта пара, она говорит о том, что вы узнаете о неком предательстве, да, то есть здесь четко, ясно узнать о неком предательстве от рядом с вами находящегося человека. И вам станет ясно, что вы об этом знали, вы об этом догадывались, вы ловили какие-то, не знаю, взгляды, интуиция вам подсказывала, но вы просто отказывались это осознавать. Здесь как бы маски слетают и становится очевидным для кого-то, кто есть кто рядом с вами, да, кто рядом с вами. Для кого-то это только начальный этап, то есть, но в любом случае это про оголение, это про снятие масок, это про снятие покровов лжи с тех, кто находится рядом с вами. То есть это именно люди, которые вас окружают. Это те, кто находится рядом с вами. То есть здесь про это. Именно про это. Для того, чтобы дать вам вот эту возможность по семерке мечей, по семерке пентаклей, ясность и понимание того, что, в общем-то, никаких преград нет. Что посмотри, с кем ты, в общем-то, находишься, кто тебя окружает, да, и куда ты хочешь идти. Ты хочешь как бы продолжать этот путь рядом вот с ними, или ты все-таки выберешь что-то иное для себя. Здесь про это. Некие ложные хлопоты будут слишком очевидными. То есть опять речь идет о снятии покровов и о прояснении истинных лиц тех, кто находится рядом с вами. Слишком очевидные какие-то хлопоты, и вам придет некое такое ощущение, что в попытке как бы что-то загладить, да, что-то вот извиниться. То есть это вот как нашкодивший какой-то, не знаю, там кот, да, который нашкодил, а потом ластится. Что-то в этом роде. Для тех, кто определил свой путь, здесь будет некое вознаграждение. Вознаграждение, поощрение, как то, что ты, как подтверждение того, что ты находишься на правильном пути, что ты движешься в правильном направлении. Будет какое-то вознаграждение. У каждого оно свое. У кого-то это какая-то финансовая помощь, у кого-то это некая... Здесь речь идет о ресурсах, да? И мы смотрим на ресурсы полномасштабно, многогранно. Это повышение жизненного тонуса, это наполнение какой-то радостью, это когда ты замечаешь, какое прекрасное небо, какое прекрасное солнце, и тебе становится от этого легко. То есть здесь вот это вот вознаграждение, как подтверждение того, что ты находишься на правильном пути, оно у каждого будет свое, но у каждого оно будет
тем, что вам нужно. То есть если вам... И это не то, что ты думаешь, что тебе нужно. Это по мнению ваших хранителей, да, по мнению пространства, что тебе нужно, чего тебе не хватает и чем тебя поощрить. Но когда это поощрение придет, вы вдруг осознаете, блин, на самом деле я ведь этого хотел, или как хорошо, что мне это пришло. Оно может прийти в разных вариантах. Опять-таки, финансы, знакомства, какая-то поддержка, какая-то помощь. То есть здесь у каждого это будет выражено в своем, то, что вам, в общем-то, нужно. Что они хотят нам сказать по отношениям? Здесь у нас вышла тройка мечей и смерть перевернута. То есть, смотрите, начнется трансформация вашей эмоциональной как раз-таки сферы. То есть это сердечное, это исцеление из раненого сердца. Это разгромождение тех болей, тех блоков, программ ложных, которые когда-то закрыли твое сердце. И эта трансформация, она начинается с ноября месяца. Хотя у кого-то, опять-таки, вот, да, она закончится в ноябре месяце. То есть для кого-то здесь будет конкретно окончание этой трансформации, да. Здесь будет раскрытие этой сердечной чакры. Это то, что есть данность, да. Что с этим делать? Ну, в первую очередь здесь у нас влюбленные, тройка земли, она же тройка пентаклей и слуга воздуха. То есть они говорят, что как бы время вот этих вот незрелых отношений, взаимоотношений, тройников, четверников, четырехугольников, да, оно заканчивается. Время отношений по легкости, оно заканчивается. И тебе об этом совершенно открыто говорят, что оно заканчивается. Наступает время отношений, связанных безусловной любовью. Это чистые, открытые взаимоотношения. И поскольку здесь все-таки показывают вот этот вот по тройке земли некие треугольники, здесь еще, кстати, по тройке земли, да, это может быть у вас, у кого-то складывается ложное впечатление о том человеке, который живет в вашем сердце или который поселится в вашем сердце. То есть здесь еще они говорят, что ты будь внимателен, то есть не надо себе придумывать чего-то, того, чего нет на самом деле. Здесь вы можете думать, что там, да, она там, не знаю, уже кто-то у нее есть, или он там точно как-то не свободен, да, то есть вот этого себе придумывать не нужно. Почему? Потому что мысль, она на настоящий момент имеет большую мощь. И та тенденция, которая сейчас идет, что каждый как бы сотворяет свой мир, да, то есть вот она энергия мира и солнце тебе дают, тебе открывают возможность, на, рисуй, создавай. И как ты будешь это создавать? Через свои мысли-образы, через свои желания. И вот здесь она говорит, то, что ты себе как бы нарисуешь, ну, извини, что нарисовал, то и получи. Еще вот о чем они говорят. И все-таки они говорят, что легкости больше не будет. То есть здесь взаимоотношения, они равноценные, они полноценные, они открытые.
И ты должен это как бы иметь в виду сразу. Ну вот здесь как подтверждение, да, выходит от лунной колоды. Приверженность Венере, то есть это приверженность чистой любви, безусловной любви. Не чьей-то, а твоей, которая живет у тебя, в общем-то, в сердце. Что говорят космос? Женщина выходит сюда на первый план, и здесь должно быть полное осознавание, принятие этого как данности, как факта, а по-другому не будет. Женщина выходит на первый план, женщина созидающая, творящая сила, мужчина дающая, расчищающая путь. И вкупе с женщиной такая же созидающая сила. Здесь ценность женщины выходит на первый план. Как женщина должна оценить себя, понимать, кем она является, кто она, и раскрывать это в себе. Так и мужчина должен осознавать, кто женщина. И все это вместе, оно опять-таки говорит о гармоничном, в общем-то, соотношении внутри тебя тех же самых мужского и женского. Время выходить вот здесь вот в совет, да, совет какой? Совет маска, марионетка, трио. То есть здесь нужно разобраться, кто есть кто друг, кто враг. И по этим картам, которые говорят, что тебе будут открываться, да, то есть полога будут сниматься, маски будут слетать. И ты можешь закрыть глаза и сказать, я ничего не видел, да. Или же ты можешь открыто посмотреть, признать, принять и для себя сделать выводы. Время выхода к истинным друзьям, любимым, единомышленникам, партнерам. И для этого со всех будут срываться их паутина, которую они там на себя наэтовали. Но и ты как бы начинай с себя. То есть ты также должен быть честным самим перед собой. Ну, в общем, как-то так.